Так я улегся, скажи, на маме. Ну, на маме. Типа на маме, бо она меня кормит, скажи, поэтому вроде бы на маме. Вот так я улегся. А те гоняют там Василечки. Не знаю, куда делся. О, так. Ой, боже. И дадут бедной кошке полежать. Что наиграется. Вот такого котежку серенького. Опс, желтыми глазками подкинули. Красивенький. Красивенький. А вот где черненький трусла? А ну. Знаешь, что такое дети? Дети, они не делят. Свой, чужой. Оп. Здесь с мамой Лёся. Она меня кормит. Это моя, вообще-то моя тетя. А мама с другими хотят они на крыше. А у меня, это скажи, кошечка, это моя тетя. Она кормит молочком. По окрасу так даже и похоже. Ну, у этой кошечки свои котята. Оп, оп. Свои котята почему-то погибли. Короче, так, он там выглядывает мольды. Мольды. О, вылез. Еще один красивый. Нам 2 месяца. Скажи, нам 2 месяца, Тлёвский. Сегодня 1 сентября. Родились вот эти 27 июня. Да, белоносик. Вот это стерилизованная кошечка. Все детки в нее погибли. Боже, не пролезет там. Надо отодвинуть там ножку. Так, пошла водичку пить. Она что делает? Там шпана малая. Она. Вот так. Вот вам, гадам. Что-то дети, да? Подбросили детёшку, и они себе глаются, не выясняют, кто чей, кто русский, кто украинец, кто еврей. Да? Вот так. И все. Что-то дети. А мамки уже выясняют отношения. Да, зато нестерилизованные кошки. Так, слушайте, не могу понять, шоу Кличко за идея фикс. Повыкапывали все колеса. Наверное, чтобы больше не было Майданов, чтобы не жгли шины. Вон там поскидывали все шины, глянь, идиот. А тут одно, наверное, колесо вросло между корней, уже корнями обросло, наверное, не смогли выкопать. Вот дебилоиды. По всему городу повыкапывали все колеса. Там, где люди колесами обгородили газоны, боятся, что снова шины будут сжечь. О, глянь, куда Серик залез в колесо. Ага. Так, маленькие колесики еще там у нас. Вот так. Вот там я плыгаю. Такой красивенький. Тут серенький там плыгает, где он там. Вот так. Упс. Упс. Смешнючки. Красоточки. Так. Красавчик. Иди ко мне, иди сюда. Ага. Серый. Серик. Все. Упс. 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 Чем видео снимать? Упс. Чтобы было на что посмотреть. Серик. Красавчик. Красавчик. Упс.
Дети, дети, дети. Ну не пугай их. Ну вот легла мама полежать немножко с детёшкой, погреться. Это нам кто-нибудь Иди играйся. Иди, ну на самокате иди играйся. Ой, колёсик. Так, все, надо идти Сарочкиных кормить.